И сразу бы подскажи, 30 лет – это время свершений, 30 лет – это возраст вершин, 30 лет – это время свержений, тех, что раньше умами вершили, а потом начинаешь спускаться. Каждый шаг осторожненько взвесят, 50 – это так же, как 20, ну а 70 – так же, как 10. 30 лет – это время улыбок, а не плач и смех со слезами. 30 лет – это время ошибок, за которые нет наказания. 30 лет – это синие горы, вкус находки и ужас потери. 30 лет – это радость и горе. 30 лет – это жизнь на пределе. 30 лет – это песни и мысли. 30 лет – это море и скалы. 30 лет – это поиски смысла. 30 лет – это все-таки мама.